Всем привет! Я вам буду сегодня показывать, как сделать холодильник. Так, сейчас подождите, найду. Где вход? Вот он. Вот смотрите. Вы не слышите, наверное? Так. Вот тут ломаем блок. Надо опа. Не понял. Опа. Видите, мы дали еду. Видите? Поели. Вот еще. Ломаем. Вот это. Ломаем. Ну ладно, больше. Ну вот. Вот теперь смотрите, как вы построите. Вот довольно таки, ну, не знаю, для кого как построить. Для меня было легко. Теперь для вас, вот смотрите. Там тут. Какого блока хотите, но ту табличку ставьте вот так. Потом вот так. Потом так. Потом так. Так. Сейчас вот. Вот. Вот так. Так. Это будет происходить на раз. Вот сюда смотрите. Не знаю, ну блока 2, наверное, вот от этого. Вот смотрите. Делаем 4, потом в 2, вот видите. Это сколько тут блоков. Короче, 2 вверх, когда от этой. Вот видите. Вот у нас там 2 блока, второй блок. Прям тут, чтобы не видно было. Вот сюда и вот туда кидаем. Потом 2 блока вверх. Чтобы вот сюда кидать еду. Ну вот. Свиней такого. Ну это интересно, только свиней. Я по свиней накидаю. Ну там коров. Берем песок. Берем песок. Ставим тут. Опа. Вот тут. Там вон свиньи валяются. Ладно, и смотрим. Вот так. Сидим. Ломаем так. Ломаем тот блок, на котором мы поставили табличку. Вот на этот мы поставили. Вот видите, опа, и еда. Ну ладно. С вами был Джиггернат. Подписываемся на мой канал, ставим лайки. Всем удачи и всем пока. Пока-пока.